Кататься в действии. Давай, аккуратно. Так, у тебя ты на чем, на гриф? Да. Так, подожди, а упирание там... У тебя корзинка была, точно? Похоже, нам даже одной может хватить. Ну да, по технике безопасности. Ну здесь, блядь, придется зажумариваться метров 20, блядь. Ага. Да, блядь, если что, залезем, там похуй вообще. Там-то залезем, а здесь просто поднимем. Там залезем, тут слезем. Да. В общем, все как обычно. Запрещенные летаться в действии. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем не менее, чуть ближе, но все так же холодны. И как часы затмения, и как часы затмения, грустим мы и земные видим сны. А снится нам не рокот космодрома, не эта ледяная синева, а снится нам, вот, Илюша, трава, трава у дома. Правильно смуфтовать веревку. Это большое искусство. Я себя парашютистом чувствую. Ага. Та-да-да, та-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да. А мы летим орбитами, путями неизбитыми, расшит метеоритами простор. Какой-то дымки матовой, земля в иллюминаторе, всплывает в деловой наш разговор. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Космическая музыка, вечерняя и ранняя заря. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ждет сына мать, а сыновей земля. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ученые спускаться в действии. Действие! Аллилуйя! Аккуратно, там узла нету. Зая, здорово! Тихо, сильно ее не отпрыгивай, а то нам до нее потом не добраться. Ебать! У меня полет.